Вітаю вас в ефірі. Програма Післямова, де ми за доброю традицією, щотижня підбиваємо ці підсуми у цій студії найяскравіші культурні події. І цієї середи у Запорізькому обласному художньому музеї була відкрита виставка до річниці майдану перечуття». Наразі ми поспілкуємося із куратором цієї виставки, художницею, але перш ніж представити її, пропоную передивитися на величку про саму експозицію. Отже, зовсім така невеличка стисла, стисли огляд картин, які були представлені, але зараз у нас буде не стисла й не коротка розмова з пані Ольгою Харяковою, художником, куратором цієї виставки «Перечуття», а також заступником голови міського об'єднання митців Колорит. Вітаю, Оля. Доброго дня. Перейдемо до того, як виник задум створити цю виставку, як він визарів, що стало поштовхом для нього. Ну, прежде всего, толчком стала вообще-то ситуация в нашей стране, то, что произошло год назад. И многие художники, как и, в общем-то, все граждане Украины, были в шоке от того, что происходит. По себе, знаю как художник, мне это очень сильно тоже потрясло. И в свое время, когда мы, ну, многие из нас, скажем, не ходили на Майдан, не ходили на какие выступления, а просто сидели на диване и прижавшись, смотрели на то, что происходит в Киеве, молились за Украину. В голове звучал только гимн Украины, я оставалась с этим гимном вот в голове буквально. Настолько мне это все потрясало. И я понимала, что сейчас то самое время, как вот начало прошлого века, когда существовала, когда была революция, когда художники и другие деятели искусства Творили то, что у них было на душе, то, что их сильно возмутило, то, что их наоборот потрясло, то, что им абсолютно как, вызвало какие-то эмоции. Например, вот тот же Маяковский, Есенин, Мальевич, Шагал все те художники, которые были в прошлом веке, я понимала, что и в этот период тоже есть творцы, которые ну, наверняка создадут неповторимые картины, которые будут потом и через 50, и через 100 лет напоминать нашу историю. Вот, поэтому, когда прошел определенный период и когда у меня самой, как бы, на эмоциях создалась картина, которая действительно, вот, мне совершенно, она выбивается из общей моей вот моей картины галереи собственной, да, я поняла, что и другие художники могли что-то создавать. Поэтому идея она витала в воздухе. Ну а после того, как я познакомилась с Марокко Владиславом Валерьевичем, и э такая идея возникла и у него тоже. Мы побывали на экскурсии в галерее Наказачий Лукашева Виктора Петровича и увидели его картину. И вот такая совместная идея возникла, так сказать, сверху, снизу. Она возникла, она витала в воздухе, поэтому мы вот решили попробовать сделать такой проект. И так получилось, что я стала куратором этого проекта. Я знаю, что твоя картина, про ты не говорила, выникала как реакция да, на первую смерти Небесной Сотни. Да, да, да. И вот она метафорична, символична. Попри те, что ее можно воспринимать как натюрморт. Можно, да, Но, да. но, -то. но то, что, понимаете, вот даже эта картина, она, ну, так скажем, за год до, Майдана, когда еще совершенно ну, было все относительно спокойно, мы путешествовали по западной Украине зашли в кафешку со своей дочкой и я посмотрела мне ну, поразило то что вот стоят на огне свечи они тают их подставляют заново и вот такой поток вот идет этой э, лавы так сказать э, восковой я мне так понравилось думаю вообще удивительно как-то ну совершенно как бы для нашей территориальной вот зоны это не характерно да? я сфотографировала а потом когда именно вот пошли вот эти события и мне так прямо ну, вот надо, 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 я достала эту фотографию, посмотрела, и вот уже на этих событиях, еще как бы перед тем, как э, все происходило, я поняла, что, наверное, мой заход в ту кафешку был не случайен. То же самое произошло у других художников. Многие создавались картины э, за 5, за 10, за 2 года до Майдана. Э, поэтому я понимала, что я могу найти эти картины, но найти их, конечно, это было очень большая сложность, очень большая сложность. И вы же были на выставке, вы заметили, у нас нет сцен Именно на Майдане нету э, там, не знаю, перестрелок, нету каких-то там э, сверхреволюционных идей. У нас чувства художника, которые возникли в тот период, или до этого периода, именно чувства художника, и он аллегорически, философски как-то это передал на холсте. Ну, как-то так. От, власне, заявлена тема, що це мистецька рефлексія до під час і після Майдану, але в першу чергу цікавило власне, дослідити ну, от, метафізичне очікування, інтуїтивне очікування цих подій, які були неминучі для нашої країни, і саме вони подарували і назву виставці передчуття. Так воно і було. Когда я думала, як же нам це все пытаться назвати, ви знаєте, я. русскоязычный, так сказать, человек, но украинская, украинская мова мне настолько близка, так сказать, с юности, потому что я переехала с России в 12 лет, и гораздо интереснее, гораздо поэтичнее выставка, название выставки звучит на украинской мове Ну, просто вот настолько музыкально и настолько она ну, на интуитивном уровне. Вот подчеркивает то, что мы хотели выразить. Поэтому ну, и название у меня родилось именно такое. Ну а потом все поддержали, сказали, что в принципе вот лучшего даже и, может и не быть. Художники представлені в експозиції, вони всі а, родом з Запорізької області, хоча деякі вже тут не живуть. От, які були складності з, з тим, щоб розшукати їх? Мабуть, спершу а, зробили клич по колориту, але потім почали виходити за межі цього кола? Спочатку, так, звісно, що так як у нас в колориті около ста художників, я їх трохи підтягнути. многие сразу отказались, сказали, что, Оля, мы на эту тему не то что не пишем, у нас вообще ступор, мы вообще полгода не пишем, мы на это смотрим, на это все волосы дыма, мы не знаем вообще, вообще, что происходит, что будет дальше. Поэтому действительно не было, все встали в очередь, Оля, я тебе несу картину, такого не было. От колорита у нас на выставке представлено пять художников всего лишь, да? Ну а потом, понимаете, как и личные связи какие-то, телефоны. Где-то узнавала у знакомых, кто мне может посоветовать, советовалась с искусствоведами, кто может посоветовать художников. Вот хотя бы, все равно у каждого художника есть какой-то свой а, как, взгляд на жизнь, и поэтому сразу понятно, будет этот художник что-то вот на современную тему писать, или он будет продолжать писать натюрморты там в свои в своей стезе, так, в свои сказать, своей линии пойдет. Поэтому я искала тех художников, которые вот несмотря ни на что, вот человек писал всю жизнь там натюрморты или писал пейзажи. И это его так потрясло, что он сделал картину, которая абсолютно отличается от его творчества. И такие художники были, вот один из них, Игорь Бережне... Бережной, Игорь Бережной, он такой вот человек более поэтический, у него чудесный пейзаж, он пишет с натуры, но когда я к нему обратилась, он говорит, Оля, у меня родилась такая картина, говорит, она называется «12 марта». И объясняет мне, что вот ему приснился сон, что вот Украина вот так вот, с э, такие события, говорит, мне приснилось, что идет война. Я, говорит, проснулся, я говорит, пока не написал эту картину, я, говорит, не мог вот вообще вот как-то вообще жить, жить и дышать. Потом, говорит, меня немножко попустило. Ну что это? Это мистика. Это что-то, что, что наш, нас, тревожит. И слава богу, что есть люди, которые могут выразить это и немножко, ну как, спустить пар, скажем, да? Написал картину, немножко вот на холст наложил то, что ты думаешь, и психи, психика. -психи -психи психику твою мабуть відпустила, Навірно, десь так. Це може Ті, ці виставки, на мою думку, ще в тому, що вона представляє, по-перше, велике розмиття художніх висловлювань, живопис, графіку, інсталяції, фотографію. Вона представляє спектр авторів. Це початківці, це люди, які вже дуже давно малюють, це зовсім молоді автори і люди вже з символічним певним капіталом за плечима. Ну, так оно и есть. У нас от самых молодых неизвестных авторов, которые я выискивала буквально в интернете, смотрела, допустим, сайты, где выставляются работы художников, вот Март Нау, например, да, смотрела, выставляла в поиске там Запорожье, смотрела, какие у нас авторы а многие авторы выставляют кроме своих фотографий и работы, они выставляют еще телефоны, контакты, звонила этим людям, спрашивала, как вот они относятся к этой выставке, вот что под, под, под эгидой Департамента культуры, что будет в музее, что будет буклет, ну естественно, что как-то заинтересовывала автора, чтобы он, ну и э, что удивительно меня поразило то, что я угадывала. Я угадывала по картинам, что человек может как бы, на эту тему написать. Угадывала. То есть брала художников, которые ну, в классической манере примешивали свое истинное я. Что вот можно по манере человека понять, что он ну, интересен сам себе. Интересны его картины. Вот как-то так я вот буквально человек 7-8, я буквально вот с интернета нашла, созвонилась. Они мне доверились, мы с ними списались. И как бы все картины были сначала высланы в электронном виде, был отбор. И как-то вот так вот все получилось. Знаете, вот это буквально... Пазл склался. Па да, пазл склад <связь> сложился. Причем я это почувствовала уже где-то в январе месяце, я поняла, что у нас все получится. Уже потом какие-то, допустим, у меня в январе месяце было где-то около 20 художников, я понимала, что вот-вот-вот мы уже, уже, уже выходим, выходим на нужное число, на нужное, да, так сказать, не ассортимент, а как <связь> графика, живопись, инсталляция, у нас уже все собирается. Полифония. Полифония, полифония, да, сходится. Я видела, что у нас будет зал графики, видела, что будет зал классиков. И вот этот Миша Диченко, который мне, вот я вообще, я поражаюсь этому человеку, который ну, в интернете сразу же мне откликнулся, мы с ним по фейсбуку списались, он с таким удовольствием, говорит, я с удовольствием приму участие, ну, как-то даже вот думаю, ну, как-то вот так вот, человек уже известный, а ничего, за приедет, покажет свои картины. Ну, оказався таким милим мальчиком. Це я хотів якраз глядачам зробити невеличку ремарку щодо Михайла Дівченка. Це художник, який представив свою комп'ютерну графіку, і його роботи стали такими знаковими для користувачів соціальних мереж. Вони активно розповсюджувалися в Фейсбуці, збирали більше тисячі лайків, кілька сотень репостів, оскільки його комп'ютерна графіка дійсно стала таким явищем у мабуть всеукраїнському масштабі. І мені здається, що це мабуть молодший участник проекта? Ну, ему 26 лет. У нас еще есть молоденькие девочки. Честно говоря, я так не сравнивала, кто самый младший. Ну, вот. ну да, один из самых таких вот молодых художников у нас. Но ну, кроме этого, у нас еще участвуют майтры нашего, наши запорожские, допустим, Борис Чудновский. Его картина написана, кстати, вот 95-94-2000 год. Но когда мы их увидели, посмотрели, с архивов достали, ну, вы знаете, когда Кассандра, его Кассандра лежит э, между, не там, где трое, а между обычных хрущевок, и она вот, она же предсказательница, она предсказывала, никто не слышал. Может быть, даже в тот момент, вот почему он такую картину сделал? Что-то ж чувствовал, что что-то такое будет. Хотелось кричать, хотелось донести до людей, но никто же не верил в то, что такое произойдет. То есть, ну, чем не мистическая картина? Или Наташа Короба? У него вот есть э, красная птица болю и, э, Боли и любви. Я когда ее увидела, я поняла, ну вот это просто символ, символ нашей выставки. Огромная красная птица, летящая над э, людьми. Своими крыльями, с ним, ну, не знаю, кровь, краска капает, все застилает, и люди стоят обнаженные, голые, и любящие, главное любящие, они верят, в то, что все будет хорошо. Наскільки це було таким експериментом, можливо, навіть викликом виставку розмістити у художньому музеї? Адже ну, багатьох художніх музеї асоціюються з таким місцем, де виставляються метри, де вже це мистецтво, яке пройшло певну оцінку, вже відрефлексовано. А тут живий відгук на це? Ну да, наш художественный музей он очень такой зарегламентированный, там выставляются мэтры. Ну а с другой стороны, у нас а какие у нас еще есть выставочные площадки? Это же коммунальный заклад. И получается, я даже если бы у нас был музей современного искусства, конечно, место этой выставки там, но его же нет. Я бы хотела, чтобы у нас в городе была муниципальная галерея современной муниципальной галереи, и мы бы тогда в Запорожье, конечно, бы приглашали со всех городов, за границей, бы к нам приезжали, с удовольствием выставлялись. Потому что стены — это очень важно, экспозицию составить — это очень важно. Потому что когда э, мы занесли картины, когда начали заносить картины в музей, вот это все количество, все 143 экспоната, конечно, сначала... Чувство было такое, что ну, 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 просто мы ну, не сможем это все как-то развесить и достойно. Но вот вы знаете, вот благодаря директору музея Янкович Инге Адольфовне, она просто, ну, волшебница. Она настолько это сделала профессионально, что я смотрела, ну, я ей, конечно, помогала, тоже и советы давала, и как бы ну, говорил, что этот художник там, там, там должен быть, но то, что она сделала, вот вы знаете, вот сама экспозиция это. Вот только благодаря ей случилось. Вот такая, вот такая экспозиция, что вот можно было соединить буквально несоеди... несоединимое. Вот посмотрите в зале, как, там где висит э, разрешен э, работы Михаила Диченко, там есть работа Сергея Михно, классика, классика из Мелитополя. Но как они сочетаются? Включайте в диалог. Они включают, да, потому что там сцены скажем природы сцены какие-то там площади майдана независимости, но они сделаны вот этим переходом оранжево, голубое, красное и вот у миши тоже работы перекликаются в краской и каждая работа графика и живопись они подтягивают друг друга это искусство, я считаю. Вот, вот. именно развесить это тоже немаловажно. А в том зале, где выставлялся Михаил Дяченко, еще были экспонаты, которые надав краезнавчим Ой, музеям. это знаете, это вообще, это, такой вот, на этой, э, благодаря этому проекту, я познакомилась с такими чудесными людьми, вот никогда в жизни наверное, не познакомилась. Михаил Михайлович э, Мордовской, вообще чудесный человек. Он настолько нам помог и составить, э, предостав, э, предоставили нам все экспонаты для наших вот этих стеллажей, экспонаты именно с Майдана. Шиповал Георгий Иванович во всем поддерживал. Кроме этого, Михаил Михайлович нам не то, на, на, на нашей выставке представил видеоарт. Мы с ним, конечно, советовались, как должно быть, но все, что он подобрал, он сделался абсолютно сам. Ну, я ему, конечно, тоже там подсказывала, вела. Но изумительные люди, изумительные. У нас є зараз можливість переглянути фрагмент висловлювання Леоніда Таміліна, який був представлений у виставці, mm -hmm. і він ще цікавий тим, що не так давно відбулася подія з ним в Києві, і він включений активно у вже поствиставковий процес. Ну, пов'язаний з після відкриття зі своїм майстер-класом, про який ми зараз поговоримо, коли mm -hmm. переглянемо okay. відео з ним. На тему столетия квадрата Малевича открылась выставка в Киеве. Меня пригласили, и я принял участие в очень престижной выставке, что очень приятно. Столетие квадрата Малевича это скорее такая немножко игривая формула. На самом деле всего на все картина, и всего на все эпатажная картина. И все мы прекрасно понимаем, что через сто лет мы уже стали другими. И квадрат не тот, и мы не те, но на самом деле идея осталась. И вот по поводу того, как поработать над этой идеей, как представляется нам на сегодняшний день через сто лет квадрат и все его, так сказать, заморочки внутренние, вот это, конечно, интересно. Вот чем тебе была цікаво работа Леонида Тамилина на выставке? Вы знаете, вот, Леонид Томилин, удивительно, я ему дозвонила с три дня, он не брал трубку. Да. Потом все-таки взял, сказал, что он на чужие номера не отвечает. Но когда я ему рассказал, что будет выставка, ну, после этого мы с ним стали лучшие друзья очень интересный человек, потрясающие работы. Кстати, там на выставке есть даже моя любимая работа, когда я его видела, я говорю, слушайте, ну это просто мои цвета, говорю, я вот, ну, Она называется «Символ», там такая избушка такая, вот она заваливается такая немножко такая вся. Ну и в таких голубо-серых, в таких вот постельных тонах, ну, не знаю, я просто люблю такие цвета, смотрю, что так. Поэтому, и плюс его графика потрясающая. И как человек, вот, настолько всеобъемлющее знание, и хочет для нашего Запорожья сделать ну, как бы очень много в культурном отношении, поэтому такие люди, слава богу, у нас есть в Запорожье, у нас не болото. У нас есть куда развиваться, у нас есть художники, с которыми можно делать работу, с которыми можно выставляться, которые горят желанием выставить, только вы нас организуете. Вот когда только открылась выставка, ко мне подходит, а что дальше, а что, какой проект будет дальше? ребята, я не знаю, я вообще вольный художник, я тут вообще с краю, у меня волонтер от искусства. как, как сложится карта, я не знаю, что будет дальше. Ну от ми, власне, перед тим, як заявити відео з Леонідом Томіліним, сказали, що буде відбуватися низка заходів в контексте выставки да. виставки на цьому майданчику і буде його майстер класс да. первый, первый захід, который будет проводиться, это 4 марта. У нас будет поздравление женщин-волонтерок. Будет выступать музыкальная школа для этих чудесных, мужественных женщин. Второе мероприятие это у нас будет 11 марта в 3 часа дня. Леонид Тамилин приглашает всех на свой мастер-класс. Там будет он рассказывать о графике, будет о каких-то вещах, которые его лично волнуют в искусстве. Поэтому приглашаем всех, кто желает принять участие, как бы послушать великого человека послушать его мнение об искусстве, о том, что вообще как о методах обучения, то милости просим всех, кто в этом заинтересован. Ну и 21 марта будет ваше мероприятие, о котором вы тоже можете... Литературный. Литературный, да, литературный вечер. Или Полдник. А нет, у вас... О 13.00. Да, обед. А, и потом уже на 25 марта мы м, планируем встречу, чтобы все художники тоже опять встретились, и э, будем приглашать э, бойцов э, АТО, чтобы они как-то оценили тоже на картины, посмотрели. И как бы на этом наша выставка будет закрываться. Мы очень надеемся, и нам, в общем-то, наша культура пообещала, что по итогам выставки будет выдан буклет. Буклет с нашими работами. Мы подключим туда еще вот журналистскую братью. Может, нам что-то какой-то текст красиво напишут между картинками, чтобы это было смотрелось очень как-то солидно. Вот. И в до речи про журналистскую братью был включен в проект текст Инесы Вороновой. Да. Да, да Инесса Воронова меня, конечно, очень сильно выручила. Я сначала, как бы, знаете, когда начинаешь проект, ты хочешь очень многого сразу же. Но потом на каком-то этапе понимаешь, что все включить, ну, у тебя просто не хватает своих собственных сил. Нельзя объять необъятное. Нельзя объять необъятное, причем что, как бы я одна, да, и как бы ну было бы у меня какое-то образование журналистское, я бы сама на все написала, да. Но я могу написать, но, может, не так красиво. Поэтому э, видеоарт мы подготовили, э, художников мы подготовили, э, фотографов подготовили. А насчет статьи, ну, вот Инесса Воровного, она выслала мне свою статью э, из журнала свой, свой. И э, в ней как раз вот описан тот период, когда вот вроде как художники спали-спали, там типа тут революция их разбудила, и какие-то вот моменты пошли, которые вот как раз представлены и на нашей выставке. Но она писала о киевских художниках. Вот. Поэтому, мне кажется, эта статья, она вот такая вот передовая как раз. Вот она. Очень... Ты задала про фотографии, мы как раз не приделили им уваги в нашей разговоре. Был Евгенком и еще, да? И э, дворный э, Борис. Вот. Евгения Компаниченко, тоже я с ним не была знакома, списалась по Фейсбуку, спросила, есть ли у него фотографии на, на тему вот нашей выставки. Он сказал, да, есть, конечно. Я говорю, а как участие? Говорит, да, пожалуйста, я возвращаюсь с Крыма, и как раз в эти моменты. Но опять же, знаете как, вот просто нет рамочек. Пошла за рамочками в библиотеку Горького. Там. нет рамочек у другого художника, попросила я три рамочки у Бурбовского, нет рамочек для витинанок, попросила... Я рам... Это справді громадський проект, з миру по нитке. С миру по нитке. вы знаете, такое впечатление, что я как, как завхоз. В музее нет гвоздиков, там нет там чего-то. Притянула, привезла. Сумочки в сумочке, в женской сумочке у моей там и гвоздики, и молоточек, и пластырь, если кто-то порезался. Ну, в общем, я не знаю, я себя чувствовала как... Ну, ты же назвал себя волонтером да. от мастерства. Вот, власное, это и было в полной мере. В полной мере, я не знаю, ну, может быть, может, я такая сумасшедшая. Ну, не знаю, я художник, и пока мне нравится этим заниматься, потом устану, может, перестану несколько слив про инсталляцию. Была еще инсталляция у вас? Вот, словинский Александр. Он э, занимается изготовлением мебели. А, у Виктора Петровича Лукашева, мы как-то были на выставке, я увидела его потрясающую работу и не могла пройти мимо. Вот этот стол с лопатами, иди работай. Ну, это просто, ну, сначала многие думали, что это кресло чиновника, да, и в него да, лопаты вставлены такие. Ну, можно по-разному интерпретировать, можно... В теме нашей выставки можно интерпретировать так, что да, буквально Украина стекает кровью и как бы все плохо, но ты на своем месте должен делать то, что ты должен. И только если каждый будет выполнять свою работу, пусть там не связанную какими-то военными действиями, но ты будешь делать свое дело так, как ты должен делать. И считаю, что вот этот э, арт-объект, иди работу, он очень вписывается в нашу тему. И железные нервы. Украина должна иметь железные нервы. И вот эта рельса, которая сварена в таких направлениях, и она выражает вот вот, вот. Поэтому молодец, я ничего не могу сказать. Это просто ну, находка для находка для нашей выставки. Я дякую, що ти завітала до нашої студії. Я нагадую, що на в гостях була Оля Харякова, куратор виставки, художник і заступник голови міського об'єднання митців колорит. Говорили ми про мистецьку рефлексію майдану. Це таке комплексне мистецьке явище, в яке включено живопис, графіка, комп'ютерна графіка, витинанки, фотографія, витинанки інсталяції, література і навіть журналістські тексти. Отже, запрошуємо всіх до Запорізького обласного художнього музею. на власні очі побачити цей проект. І щастиво!